Я с тобой лечу, мать. Скажу своим друзьям, белые принцессы, где ваши Опоздал. Дело в том, что... Давай. Дима, иди сюда. Давай бегом. Давай, Терек. Так, готовы? Выпускники Долдургинской средней школы, трехкратное ура! Родители выпускников! Трехкратное ура! Еще раз! Я пришла! Я тут! Классно вообще! Всех видно, нет? Кого не видно, идите сюда на скамейку! Свалиться вообще-то отсюда! Давай, бегом. Что, все вмещаемся? Тише, Славовна!